Попробуй ручку дернуть. Да я хочу спереди. Не работает спереди. Открой сам. Я говорю, не работает. Ну смотри. А я говорю, нет. И с пивом не надо садиться. Я говорю, с пивом не надо садиться. А, да ладно, но не помню. А я говорю, не нужно. На себя льешь. Ну что ты? Нет, ну ладно, я просто подержу. Выйди, друг, выйди по-хорошему. Но пусть это она не полная Выйди. разольется. Я сейчас вышвырну ее, Кого? бутылку. Да она же не Ну разольется. ты не понимаешь меня, выйди отсюда, Я значит. тебя Ну, слышу. значит, убери ее отсюда. Куда я ее уберу? Ну, блядь, за нее деньги платить. Ну, значит, выйди, допей и вызови машину. Не надо вызывать, Ну, если не подожди готов. тогда Я не буду минутку. ждать, я поехал. Ну на, выстави ее. Я тебе что, рабыня из Аура, что ли, выставил? Ну ты же говоришь. Все, выходи, выстави. заказ отменен. Да все, поехали. Я же говорю, отменен заказ, выйди. Выйди там, весь наружу. Ты что, не слышишь меня? Да все, поехали. Я не собираюсь ждать кого-то еще. Я же без пива. Ну, время вышло, и заказ отменен. Ладно, что тебе, блядь, я полтинник накину. Ты слишком долго со мной разговариваешь. Да поехали, успокойся. Недалеко я. А ты что тут делаешь? А что тебе интересно? Бизнес? Ну, пока говоришь, время-то. 250 рублей. Нет, такого не Ну, будет. выходи тогда, друг. Выйду.